Доброго раночку, мої шановні глядачі, сьогодні у нас 3 квітня і розглянемо з вами деякі питання. Ну, а таке ось. Путін оголосив масовий призов солдат. Чи вдасться йому мобілізувати велику кількість? Чи вдасться йому? Так, так, а голосы. Так, чудасти. Нет. Плохие приметы, трудное сражение, растрата энергии. И как помощь нужна. И неприятная неожиданность, и конец, и хаос. Нет. Велику кількість? Ні. Як обично. Ще й менше. Хаос. Так, що там? Що там було? Так, ладно, потім подивимося. Чи готує Трамп? Щось страшне для Путіна. Жорсткі санкції. Готує Трамп? Для Путина. И какие жесткие санкции. Обманутые надежды. Так, первая карта. Подивимся. Неудача. Спокойно, по умеренности. Шесть Договаривается, выгодная сделка. Что-то пытается договориться еще. Санкции жесткие. Ну что-то готовит. Что-то обманутые надежды и кризис, и неудача, и распад. Тупое упрямство пытается договориться. Так, решение императора Шо. Ну, завышенные требования какие-то идут, а это пизднейшее. Что еще пытается договориться? Перемены идут, завышенные требования. але что с такой лицемерие, обманутые надежды. Что с не очень-то, я бы сказала, берется он за него. Пытается договориться. Уже ж вроде понял. Щось пізніше. По умеренности спокойно. Еще надежды в него есть, что можно договориться. Що чекає Україну до кінця весни 2025 року? Що чекає Україну? До кінця весни цього року 2025. -го. До кінця весни. Ой. Так. До кінця весни Решение проблемы. Удача. Хорошие новости. Дело увенчается успехом. выздоровление, хорошие перемены. Дружеская помощь. Карта мира. Карта мира решение проблемы дружеская помощь ну, тут еще все неприятно неожиданность какая-то и еще удары еще удары могут быть до конца весны хорошие перспективы обнуление и хорошие перспективы и хорошие новости Жиночка какая-то помогает. Надежно. Еще одна. Еще одна. Ой, длительная бедственная ситуация. какие то новости хорошие будут? Щось почуємо до кінця весни. Чи будуть якісь переміни хороші в Україні до кінця весни 2025 року? Ну да, нові перспективи, перша карта, і це надіжна допомога, надіжна і сила, карта сили, ось все. Чи будуть хороші новини? Так. Хорошие новости будут. Надежно, новые перспективы. Так, нерушимость, новизна. Жинка помогает. Жинка помогает. Настойчиво. И колесо фортуны, перемены. И помощь. Що прям все хорошо не говорять карти. Якісь нові, новини хороші будуть. Що чекає росію до кінця весни. Критичный момент и уход. Внезапный отъезд. Перемена дома. Плохие приметы. Это первая карта идет. Решение императора. До дома. Отъезд домой. Все показывает. До конца весны. Критичный момент. Нарушение перетен границы. Болезненно. пять карта болезни и обнуление и обнуление выгодная сделка вот решение императора и выгодная сделка ну подивимся. как уход уход врага до дому. внезапный отъезд так что ну, там что что там по воде что что там в Киеве по воде Чи будет якась катастрофа связана с водой в Киеве? Чи будет якась катастрофа в ближайшем? По воде. Связана с водой. Так, карта эгоизма, подлости, ошибки и необходимость в охранных действиях. Что-то как хаос, разрушение и обнуление. Что да? Бачите, какая карта? Спустошение и разрушение. По воде Нестабильность, пустошение, разрушение. Карта смерти. Тут показывают кинец и еще и договор. Обрыв и договор. А лишь все что-то такое показали, бачите. Ошибки, подлость и неправильное действие и необходимость в охране, в охране и нестабильность. И вот это вот такая карта. Негатив какой-то. Да, что ж такое? Ну, тут и дело все обрыв. Уже окончание и договор, и карта перемоги. И облегчение страданий. И важное изменение, хорошие перемены. Але що-то такое Київ обережно. Щось показало це, мені не подобається. Спустошення і розрушення якісь. що то по воді, якийсь хаос. Спитала по воді. Загроза є. А що, щось прорвуть, чи що? Шо-то що взорвуть? что там в Киеве с водой, что там взорвут россияне. Непримиримость и вседозволенность. По умеренности шо? Ну да, карта дьявола, а что это? Неудача якась. Испустошение. Хитрость, обман, испустошение. Показывает. И вседозволенности карта. Это по умеренности спокойно. Вот это вот такой обман и неудача в Киеве. И вот это какая то спустошение. Хитрость, обман. Удар. Спустошение и удар. Киев, что-то что по воде. Показываете все второй раз. Удар какой-то. Переход другое состояние. Карта страхи. И коса что-то подкосит. Это да. Вот это так и показывает. Вот нас Удар какой-то. Что-то взорвут. И коса хорошо подкосит. Показывает. Так. А Чтобы я не забула, Заречное просили посмотреться, Заречное, біля Лиману, Донецкая область, Чи буде будет снова оккупация? Заречное, Лиману, новые перспективы, так что тут, что тут надежно, Чи будет снова оккупация? неприятно, неожиданно, болезненно освещение. Тирания идет болезненно, а хлопцы, отбывают. И помощь идет дружеская. И враг перевернулся за спиной. Удары, удары, да. Так, чебуде. Оккупация снова. Не разорванный контракт дуже хочу чрезмерный энтузиазм, але хлопцы отбивают укрытие. азарт такой есть. Не барабашение, не, не разочарование, разочарование. Не хлопцы отбивают, не бачу, не показывают, заличный. Так, и что тут у нас еще? Чебудес короче не о депутате в Украине. Чебудес короче не о депутате. Да, потому что недоверие. Так, воно жинка на водопорядок. Решает проблему. И хорошие перемены. Перемены. Еще одна жинка. все Женки взялися. Да? Так, это по справедливости будет. По справедливости. Короче, не будет. Подрыв кортежа Путина. Так, что это? Это было такое? Че опять фейки? Пыталась подрывать. Картеж. Да. Да, хотел и отправить короля. В страшный суд в это. В тонкий мир. Хотел и отправить. Якийсь король. Якись король. Сговор. Решение такое. Это было, да. Ну да, как. -то. Торг, торг, спекуляция, торг и договор. Якийсь король. Будущее. Еще будет буде ему перемена места жительства. О, все куда. Страшный суд и перемена места жительства. Настойчиво. Настойчиво. Договор такой. Серьезное вмешательство и перемена дома. В тонкий мир. В ближайшем будущем. Так, таке було, так. Так, чи що тут? Чи припиниться мобілізація до літа в Україні? Чи припиниться мобілізація в Україні до літа? Стабіль, стабільність. Ось перша карта стабільність. Чи припиниться? вот эти завышенные требования, нарушения, страхи, неправильные действия, жертвы. Да, стабильность и карта перемоги говорят, вот эти карты говорят, что да. Что будет оккупации Херсонской области? Левый берег Херсонщины. Че будет до оккупации? До лета 2025. -го. Карта перемоги, силы и решения императора. Да. Трудное сражение идет. Отсрочка. Потери, много потери. Спокойное состояние и... Карта силы перемоги і рішення імператора. Договор. Так. Буде. Херсонська область. Там відбивают хлопці. Там не так договор, як відбивають. Бедственная ситуація. Так, і Запоріжжя. Что будет, оккупация Запорижья? Запорижская область. До лета 2025. Завершение цикла. Важное решение. И карта мира. Перемоги. Важный выбор. Важное решение. Решение короля. Изменения. Да. Король. Это тут как по решению. Все. Уход завершение цикла и уход. Корабль. Тоже и бои, и это, и обнуление. Все, да. С гневом. Со злостью, с гневом уход. Так, Запорижская область. Буды. Еще ще тут хотела подавиться Донецкая область. Что там? Донецкая область. Что чекаю Донецкая область? Покажите мне, пожалуйста. Что чекаю Донецкую область до лета 2025 года? Разорванный разрыв отношений. Так, страхи. Тоже уход кого? Разрыв, распад. Дорого оплаченная победа. Мстительные Донеть... Донеччина, Положительный результат. Пизнише. Донеччина пизниша. Долгие говорят. Проблемы и по звездам это дальше. Дальше. Дорого оплаченная победа. Долгие проблемы. Хорошие предзнаменования, Препятствие, там что-то большое препятствие и неудача. Несоблюдение данного слова. Договор перевернут, им плевать на договор. Тирания, тирания. Да еще тирания. Ну, помощь идет, дружеская помощь и уход, уход врага. Ала это долгие проблемы и положительный результат, это по звездам, это пиздниша. Оправданное подозрение, там еще оно разрушение, там, наверное, пока не взремняет, не уйдут. Помощь идет, усталость, истощение, люди уже ну, разногласия и несоблюдение данного слова. Ему ж это ж бесполезно. Уйдут, конечно, но там такие разрушения, хаос и такая тирания. Помощь дружеская и карта перемоги и уход врага. Ала это долгие проблемы. Я спросила до лета. До лета ще вряд ли. Донецкая область. Так, что там по Харькову ударили, да? Харьков. Харьков на ближайшие дни. Що чекает? Харьков. На ближайшие дни ну, спекуляция идет, и тирания, и враждебность, и тирания, и еще, и еще все удары, мечи, укрытие, еще, еще будет, еще может быть потеря и отсрочка и непримиримость. Ты ему хочешь, что хочешь, а он у своей. І кривий ріг ударили добряче там щось. Кривий ріг рих на ближайші дні. Що там чекає кривий рих? необхідність в охранных діях. Ой, крыс багато тоже. Скрытая враждебность криси. І И дозволеність. Так, кривий рих. Азарт. Азарт и враждебность. И сложно еще. Как бы должны быть перемены. Аллегория мучения и еще будут удары. Креверихи, еще удары, обстрелы. Ну и все, подавились мы с вами. Такие питанечка на сегодня. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. Так, що я хотіла сказати? Там потім особисті розклади Viber тільки пишемо, не дзвонимо. Я не відповідаю, тому що в мене немає можливості. Людей куча. І не вспіваю, і в мене не вистачає голосу. Ну, я не відповідаю на дзвонки. Так что только пишите Viber и Telegram. И WhatsApp можно. Телефоны есть там. И что я по этим чистку, чистку я делаю и ставлю захист. Так, там одна женщина вчера мне морочила позавчера. И вчера морочила, морочила голову. От давайте гарантии. Это, вы такие чудные. Я что, Господь Бог? Вот насколько это защита. Гарантии надо. Як я можу дати гарантію? А якщо хтось сильніше мене і проб'є, перевірить потом. Догоду, потом перевірить. Якщо почувствували щось. То, ну це ж не, ну як можна? Це Ж... Понімаєте, я що хотіла сказати? Якщо людина не вірить, не хоче а так от, ради баловства, во-первых, нічого не получится. Понімаєте? Ну, ви розумієте. Люди нормальні, розуміють. Кто вірить и знает. А вот это вот требовать гарантии. ви що, в магазин прийшли чи куди? І я не Господь Бог. Ну це не касається всіх. Це ті, що это вот так вот. Ради баловства, ради этого, а вдруг это що. Да, надо вірити, вірити і допомагати мені. Я працюю і ви працюєте, щоб спасти вашого сина, чи чоловіка, чи, чи кого там, чи, чи дитину. Это ж надо вірити. Ну, це ж, це ж понятно, по-моєму, і дитині понятно. А не гарантії, гарантії требувати від мене. Все, так трошки об'яснила. То, то я буду блокувати сразу, і не, не обращайтесь до мене з гарантіями с вашими. Все. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного дня.